Всем привет! Мой совет для тех, у кого есть домашний камин. Мы всегда его оставляем вот в таком виде. То есть он у нас всегда такой. Как только вы захотите его разжечь, это получается быстро и оперативно, потому что дрова сухие. Конечно, прокладываете между дров побольше газетной бумаги. И за очень быстрый промежуток времени он у вас разгорается. Желаю вашему дому тепла, уюта, всего самого хорошего.